Всем привет, Mitsubishi Outlander XL, снова замена шруса. Попала вода, шрус захрустел, добавил смазки, еще поездил год. Но пришло время менять, потому что страшно. Слушайте, как хрустит. Уже два хрустит, и с левой стороны тоже, уже и с левой, и с правой. Но я пока мест только один купил, с правой стороны. Так, а ну-ка, сейчас поверну руль. Поверну руль в правую сторону. Да, с двух сторон хрустят шрусы. Придется менять. Сейчас будем менять. Открутил колесо. Чтобы шрус снять, его нужно с приводом снимать. Для этого стойку в бок. Для того, чтобы стойку в бок, нужно открутить рулевую тягу, нижнюю опору, ну и, собственно, гайку самого шруса. Попробую электрогайковертом открутить. Так, даже без колеса. Ну-ка. О, легко открутилось. Ну, здесь шплинт вообще стоит. Поэтому шплинт я вытащил. А так как я смазываю, вот видно синенькая смазка. Ну, машина своя, поэтому все смазывается. Легко открутилось. Все. Теперь нижнюю опору открутить и рулевую тягу. И в сторону вот так убираем стойку с диском. И можно будет привод вытащить. Ну или попробую в эту сторону, да. Сейчас куда получится. Куда проще, туда и получится. Так и сделаем. Нижняя опора здесь зажимного типа. Вот, видите. Нужно вот этот болтик открутить. Там гайка, болтик. И опора вниз выйдет. Да 100 раз уже показывал. Ну, еще раз покажу. Выкрутил из опоры, вытащил болтик. Он у меня легко вытащился, потому что смазанный. Вот. Теперь выворачиваем руль в левую сторону. Попробую, не снимая тягу рулевую. Рулевой наконечник выйдет в эту сторону. И вся вот эта конструкция отойдет. Может получится вытащить шрус. Так, выворачиваем колесо рулевое. Так, видно, теперь можно будет вот так, хоп, вывернуть в эту сторону, и шрус выйдет. Но для начала рычаг вниз как-то вот так опустить, чтобы шаровая опора выскочила. Так, ну вставил он в отверстие в рычаге лом. Попробую, подергаю. О, вышло вроде. Сейчас посмотрим. Да, вышло. Не до конца, но он выскочил, опора. Сейчас попробую еще дальше рычаг отжать, если получится. Нажал, и опора выскочила. Так, а что-то пыльник порватый. Или мне так кажется. Это вроде целый. Ладно, сейчас вытащу шрус. Вон видно смазано. Все четко. Хорошая смазка. Вот эта корабельная. Great Rose. Я уже 100 раз ее показывал. О, как выходит легко. Опа. Ну и все. Можно вот это вот в сторону отодвинуть и выдернуть привод. Я сейчас покажу. Так, вот если спереди смотреть, то вот так вот это все. Но мне так лень защиту вот эту откручивать. Хотя можно здесь вот я вот переделал. Можно вот эти два болтика открутить, и мы легко доберемся до внутреннего шруса. Сможем монтировочкой поддеть. Ну, наверное, да, придется сейчас. Откручу вот эти два болтика, две гаечки. Я так сделал, чтобы они легко откручивались. Ну, типа законтрагаянные болты, а здесь просто гайки. Здесь оно все легко откручивается, потому что я здесь установил гайки из нержавейки, из настоящей шайбы тоже. Ну, у нас продаются. Вот это вот гаечка из нержавейки. Ну, это если делаешь машину сам себе по уму. А здесь вообще клипсы должны быть. Это я уже на болты переделал. Вот, они законтрагаянные. Вот гайкой зажаты. У меня масло прет откуда-то.
С-под крышки там у меня прокладка течет вроде. Прокладку купил еще, как машину купил, так и не поменял. Надо поменять под клапанной крышкой. Ну, это отдельная история. Там внутренний шрус с пружинкой, то есть с защитой от выскакивания. Поэтому можно просто вот так дергнуть, и он должен выскочить. О, так и есть, выскочил. Не, у Mitsubishi, конечно, шикарный ремонт. Люблю ее ремонтировать. Все продумано. А, это ж у нас шрус здесь еще с этим, с приводом. С куском привода, дорогое удовольствие. Так, все, идем в тиски, будем менять. Там масло немножко потекло, но ничего страшного. Так, вот он, снял его. Значит, что такое защита от выдергивания? Вот здесь внутри, вот во внутреннем шрусе установлено стопорное кольцо. И если ровненько дергать, то нормально, оно держит, не вылетает пыльник. Пыльник здесь термопластиковый. Внутри шруса внутреннего залито масло. Как, в принципе, и во внешний. Я тоже заливал масло, но масло не прокатило. Всякие там непонятные блогеры в ютубе рекомендовали масло, не помогло. Что-то на масле долго не ездят. Будем обычную черную смазку туда добавлять. Или какую-то хорошую смазку. Посмотрим, может что-то хорошее найдем. И пыльник заменим на термопластик. Обычно я ставлю термопластиковые пыльники, но здесь резина, и оказывается я не заказывал термопластик. Ну ладно, пусть она и дальше стоит. Вот резина хорошо сохранилась, ничего не разъедает, держится 2 года, она уже проездила. Оставлю эту резину. Значит, это F-Best шрус, что он быстро кончился, но он, кстати, стоит дорого. 3000 гривен стоит F-Best. А я нашел еще дешевле. Вот Дукуа магазин. Они, кстати, сказали, что он не подойдет. Но они что-то мне все время и пружинки сказали не подойдет, но пружинки подошли. Шрус сказали не подойдет, но мы сейчас посмотрим. По всем размерам я посмотрел, должен подойти. Значит, шрус Паскаль. Вот купил. Паскаль, вот номер его. И вот цена 1300 гривен, 1283. Вот, 1300. Будем ставить Паскаль за 1300. Вот, это мой личный подбор. Он нигде не числится для Outlander. Хотя в каких-то сайтах я находил. А ну написано, какие машины. Ну да, какие-то там. Не знаю. Короче, Паскаль. 1300 гривен. Еще на таком мы не ездили. Будем примерять. Ну да, вот его номер. Кому надо, напишу там в комментариях. Посмотрим, сейчас подойдет или нет. А пыльник оставим старый. Пластика нету. Дорого. Значит, краткая предыстория по шрусу. Вытекла смазка. Ну, здесь было масло, я как-то обжал, не дожал, не знаю. Короче, вроде как не дожал. Или зимой резина улеглась. И начала вытекать. Здесь вытекло масло трансмиссионное. И он потихоньку застучал. Застучал. Я вывернул колесо, снял металлический хомут вот здесь. Шприцом туда надавил какой-то смазки обычной, не помню уже какой. И проездил еще год. Но он хрустит очень сильно, боюсь, что развалится. Ну, со смазкой начал ездить, типа. В общем, сейчас попробуем заменить. Так, сразу, ну, писали F-Best говно. Паскаль, наверное, вообще скажут супер говно. Вот, кстати, еще предыдущий. Я уже несколько комплектов шрусов заменил. Вот так приходится разрезать. Вырезать окно, снимать, а затем разрезать крестовину. Вот такие вот в Outlander технологии. Дешевые шрусы ставлю. Можно же оригинал было поставить, потому что нету денег. Не ценятся слесаря в Украине.
Нищеброд я. Пишут в Польше, вон вода вытекает. Вот вода вытекла. Вот причина. Ведь в воду где-то заехал. А, в озеро я заехал, точно. Из-за этого он застучал. Плохо держал пыльник. Заехал в озеро. Попала вода. Заржавел, застучал. Вот и причина. Поэтому, как посмотрите, эти оффродовцы там в воду заезжают, вы сразу знаете, что у ваши шрусы может набраться вода, подшипники ступичные. Короче, если вы в воду заехали глубоко, у вас будут проблемы. Попробую сбить. Может быть, уже не оригинал, может собьется. Нет, так будем резать. Еще ни разу не получилось сбить. Я даже прессом давил. Ничего не выходит. Только разрезать болгаркой. Вот так вот распиливается, прорезается и только так снимается. Сейчас попробую пропилить. Вот здесь вот сделать два небольших пропила и вытащить шарик. Если один шарик вытащится, то и остальные потом вытащатся. Ну, чтобы вот эту внешнюю не портить. Вынимать шарик, вот я кусочек отколол. Если хоть один шарик вытащится, то разберем. О, и можно так вот все повынимать, да? А вот и не да. Что-то не очень она хочет разбираться. Так, попробую еще туда отрезать. По идее уже все. Вот эти шары уже вынимаются от руки. Так. О, все. Вытащил практически в целом состоянии внешнюю обойму. И что мы здесь видим? Вот что мы видим. Дальше я в пресс. Вот это ставил в пресс. Давил 20-тонным прессом. Стучал. И ничего не происходит. Нужно только разрезать вот так вот еще вдоль. И раскалывать. Здесь стопорного кольца даже не видно. Оно вот там вот внутри сидит. Вот здесь вот под обоймочкой. То есть его снять. И там острая кромка. На самой вот этой вот штуке, на самой крестовинке, там острая кромка, и она не дает вжать кольцо. Поэтому только резать. Ну да, конструкция такая, ну куда деваться. Такая конструкция у Mitsubishi. На 3 части теперь нужно распиливать точно. Значит, одна прорезь здесь, вторая через 2 кулачка вот здесь. И только так снимется. Ну, должно в эту сторону сняться. Точно. Вспомнил. Так, давайте. Еще один пропил вот здесь через 2 кулачка. И еще один пропил, еще через 2 кулачка. Так, ну аккуратненько он чуть-чуть зацепил привод, ничего страшного. А так вообще на всю глубину не пропиливал. Попробуем расколоть. Все, отколол. Вот, теперь смотрите, где стопорное кольцо, видите, как оно здесь вставлено и как оно упирается. Ну, то есть здесь даже пресс не помогает. Во, четко показал. Все, теперь откалываем еще кусочек и можно снимать. Есть.
Так, ну, вот так вот оно, вот так снимается. Видите, такое стопорное кольцо, оно не круглое, а, да, может и круглое, но канавка вот здесь вот острая. Вот, острая канавка, не дает сойти кольцу. Вот, такой упор прямой. Прямиком упирается и не дает сойти. Ну, вот так. Так вот, только так снимается шрус в Outlander. Mitsubishi Outlander XL. Передний и внешний шрус. Теперь нужно проверить пыльник, а то вода с него вытекает, и прочистить, все промыть. Для этого вот так наизнанку его выворачиваем. О. Ну, такая уж технология. Иначе его нормально не отмыть. Так, вот не без труда отмыл. Пришлось сразу бензином мыть, а затем химией для двигателей. Ну вот. Чистенькое. Сейчас проверим на отверстие. И, скорее всего, я обратно его установлю. Потому как качество хорошее. Так, ну распечатаем Паскаль. Будем смотреть, что там за пыльник. И подойдет ли шрус. До КУА магазин сказал, не подойдет на Outlander. Они проверили по каталогам и сказали, вот этот вот шрус на Mitsubishi Outlander XL не подойдет. Я думаю, даже клееночку сами такую делают, чтобы обратно не возвращали. Так, смотрим, что здесь. Значит, пыльник, качество никакущее. Такая какая-то жесткая резина непонятная. Значит, по длине пыльник не такой. Дальше. Смазка есть. А шрус вот такой. С хомутиками. С колечком. Ну, будем мерять, да? Короче, распечатаем. Я даже считать ничего не буду. Померяем. Сейчас примерим. 1300 гривен. До КУА сказал, не подойдет к вашему автомобилю. Смотрим, как они отличаются между собой. Так, вот Паскаль. Вот то, что было. С виду одинаковые. Примеряем по шлицам. Так. По шлицам подходит. Вроде. Так, оно там плотненько. Надо стопорное кольцо снять и померить. Меряем. Короче, подходит. Ну, дальше набивать надо, да? Да. К ступице померил, вот эти шлицы подходят. Все размеры одинаковые. Единственное, под пыльник здесь на 2 миллиметра меньше. Ну, старый пыльник болтается. Поэтому установлю тот, который был в комплекте, и смазку та, которая была в комплекте. Все по заводу сделаю, как на СТО. Сразу устанавливаю из комплекта стопорное кольцо. Ну, пусть оно все будет как заводское. Не подойдет, говорят. А, вот здесь вот нужно зачистить. Здесь, когда я стучал, снимал, немножко развальцовывается. Нужно напильником вот так чуть-чуть подточить. Плохо заходить. Вот это нужно снять. Кто прессом будет выдавливать, возможно, повреждение даже вот этого края. Надеваем новое стопорное кольцо с комплекта. Есть. Так, пыльник сразу не забываем, а то это один шанс только установить пыльник.
Второго шанса не будет. Ага, видите, здесь вот подвал потоньше, точно. Вот, отверстие в пыльнике отличается. Вот, может, поэтому шрус, рассказывали, типа не подойдет. Поспешил я со стопорным кольцом. Наверное, сниму его. Так, одеваем. Все. Пыльник на месте. Одетый, четко, плотно, хорошо. Стопорное кольцо. О, есть. Так, и все, одеваем шрус новый. Вот, абсолютно новенький. Сразу штатную смазку внутрь наваливаю. А то потом туда не добраться будет. Ну, а эту в пыльник. Можно все вот так, оп. Остачу еще в пыльник добавлю. О, готово. И желательно резиновым молотком попробовать набить. Ну, не резиновым, так медным или через медную прокладку. Ну, в общем. Или трубу надеть, вот сюда стукнуть. Так, не налезло, потому что вот во время монтажа погнулось стопорное кольцо. Придется установить старое. Бывает и такое, видите. Надо было его обжать. Пусть оно лучше вжатое будет, чем торчащее, точно. О, погнулось. Нужно его вот так было вжать внутрь, чтобы оно не выпирало, а наоборот внутрь сидело. Так, поставил старое кольцо стопорное. Начал насаживать. И вот видите, оно вот сбоку, нужно его утопить туда отверткой. И только так получится насадить эту. Что-то оно выпирает. Короче, пришлось отверточкой подправлять кольцо и одновременно набивать. И вот без всяких там кувалд резиновым молоточком начало и заходить. Вот, как видно, смотрите. Ну, в общем, все пошло. С помощью обычного резиночного молотка должно зайти. Все, дошло до упора. Вон оно, дошло и защелкнулось. О. Отлично. Все, никаких проблем. Все. Шрус сидит на месте. Осталось смазкой заполнить, хомуты одеть. И можно сказать, что шрус Паскаль подошел. 1300 гривен вместо 3000. Оставшуюся смазку можно вот внутрь пыльника выдавить. О. Все. Оно там и должно быть. Все. И осталось только хомутики зажать. Такие ленточные. Да пойдет. Пойдут и такие. О, щипцами такими.
Вот и все. Нижнюю часть я вот здесь вот, там такая проточка на валу, прям на нее одел. Все. Все держится хорошо, плотно, не шевелится, отлично. И смазать шрус надо вот так. Помусолить, чтобы смазка шарики смазала. Все. Пыльник должен быть не сморщенный, ровненький. Ну, вот здесь ровно по кругу идти, чтобы воздух, нигде вакуума не было. Все, можно устанавливать на машину, ну, в обратном порядке. Опору прикрутить, все. Ну, надеюсь, тоже показывать не буду. Потом поедем кататься, я просто покажу, как оно едет. Шрус подошел. На Mitsubishi Outlander XL, механическая коробка передач, объем 2.4, 2008 год выпуска, хотя менеджер Докуа сказал, что не подойдет, поняли? А шрус подходит. Значит, обязательно Natic Grace, вот такая вот матюлевская смазка, она есть для лодочных винтов, морской воды не боится. Обязательно вот эти шлицы мажьте, потому что у меня был случай, не намазал, или на СТО не намазали, уже не знаю, как так получилось. Короче, так заржавело, что 20-тонным прессом давил, снимал ступицу, давил 20-тонным прессом, еще грел и еще стучал. Поэтому вот эти шлицы обязательно хорошей смазкой мажьте. Вот так. Заржавеет, потом не вытащите. Поменяете и ступицу, и половину ходовой из-за этого. Вот это вот должно быть хорошо смазано. Такая синяя хорошая смазка. Так, думал все, но не все. Смотрите, здесь бы пыльник поменять у меня. Он потрескался внутренний, видите? Такое качество. Короче, надо все перемерить. А, здесь же не поменяешь, точно. Здесь же он такой вот со вставками. Как бы. Может его обрезать, вот так обрезать и подобрать пластиковый наверх вот этой вот вставки, точно. Надо будет подобрать пластиковый. Наверх вот это по наружу одеть пластиковый, а здесь вот так, да. Ух, резина. Может, у меня есть такой. Трещины. Это плохо. Надо сейчас все перемерить. И, кстати, да, теперь у нас вопрос. Вот этот же был в диаметре на 2 мм больше, чем этот. Стоило бы его тоже перемерить, если пластиковое покупать. Или уже в следующий раз, когда-нибудь, может быть, куплю пластиковое, да? Да, так и будет все. Ну все, уже не трещит. Все нормально получилось. Вон, выворачиваем руль до упора. Шрус от Паскаля подошел. Сейчас вот в две стороны проверим четко. Левая сторона чуть-чуть похрустывает. Правая уже не трещит. Жалко, не могу снять с правой. Теперь надо будет еще и левой заменить. Наверное, вода все-таки попала. И... Ну да, есть немножко. Левый шрус теперь еще надо менять. Ну, а правый вообще теперь тихий. Значит, и левый от Паскаля куплю. Вообще у них цена стартует от 1000 гривен. Ну, просто там не все перезвонили вовремя, там 1300 получилось. А так вообще за 1000 гривен можно шрус Паскаль купить. И вообще это шикарная цена. Потому что я раньше покупал по 3000 гривен. Шрусы, не помню, как он назывался. ЦВ какой-то там. Короче, вот за 1000 гривен на японский Mitsubishi Outlander шикарный шрус, я вам скажу. Это шикарная цена. Все подошло. Все, на этом все. Всем пока, до новых видео. До новых ремонтов, да, потому что левый шрус нужно делать, он ошибки все тушить. Ну, короче, кому интересно ремонты машин, подписывайтесь на канал, будет продолжение.